Как вам нравится? Солнце и ливень как даванул. Боже мой, я еле как прибежала. Забыла телефон там внизу. Побежала опять за телефоном. Короче. Кстати, павлония уже вылазит. То ее не видно было. Уже спокойно можно увидеть отсюда. Такая высокая. Уже, наверное, сантиметров 40 выросла точно. Было 1,20 м, надо вот потом померить. Ой, ребятки, вот такое воскресенье шикарное. А была вроде ничего погода. Ну, вчера тоже дождь был, ночью был дождь. Так что весна с летом борется.